Компания Газ Харьков представляет вашему вниманию автомобиль Fiat Linea с газоборным оборудованием стат, Linea новая с пробегом 22 км и уже в компании USIS GAS на установке газобронного оборудования. Посмотрим подготовную часть. Моторчик 1.4 это стандартный двигатель. Хорошая такая работяга, помощница в семье, линейка и с газом. Теперь очень экономная будет. Здесь комплектация статбов фаз 200. Редуктор, форсунки, комплект, трехлетняя гарантия. От VIP-сервис газ. Можно сказать, all inclusive. Компоновка под капотом, как всегда, аккуратная, красивая и правильная. Все уложено в электрогофру, закреплено, все красиво и хорошо. Фирменная фишка VIP сервис ГАЗ, можно так сказать. Это качество. Теперь пойдем в багажник. Вот, посмотрим на баллон. здесь у нас базовая комплектация баллон 42 литра непосредственно вместо запасного колеса установлено. то есть что мы получаем мы получаем багажник полностью функциональный вот, функционал полный и здесь у нас баллончик Объем, то есть багажника впечатляет этого автомобиля, и мы полностью за счет установки газоблона оборудования его не забрали. Как бы автомобиля а он полностью доступен. То есть мы берем, когда и дорогу кладем колесика. Спецкомплект фиатовский, оригинальный. И посмотрите, сколько места еще даже с учетом запасного колеса в багажнике. То есть он, он заполнен процентов на 15. Для личных вещей более чем. Заправочка здесь под бампером установлена, под европистолет. к органам управления автомобиля непосредственно кнопки приключения режима запускаем автомобиль и вот у нас кнопка переключения режима уже автомобиль на газе переходы идеальные это бензин это газ абсолютно никаких дискомфортных моментов мы не ощущаем. Итак, Fiat Linea, 0,22 22 км, компания Ипсервис на основе оборудования. Что получает клиент в компании Ипсервис Первое, этот непосредственно автомобиль остается на гарантии завода изготовителя. Второе, гарантия от Ипсервис Газ. И третье, это надежный, стильный, городской, экономичный очень автомобильный. Так что ждем вас в компании Газ, если вы хотите экономить вот, на топливе. Всем спасибо.